Здравствуйте, уважаемые господа и дамы. Я рад вас приветствовать сегодня на бесплатном вебинаре, который посвящен эзотерике. Хочу начать его со своих слов. Эзотерика управляет миром, и я сегодня постараюсь это в очередной раз доказать. Тема сегодняшнего вебинара, как всегда, это ответы на вопросы, которые вы задали мне на моем официальном канале в Facebook, который называется Дуйко Кайлас и РТЕ. Общедоступная группа. Вы можете прямо сегодня зайти и ставить свой вопрос под постом. Пост выглядит так. Напишите здесь вопросы, я его рассмотрю на сегодняшнем вечернем вебинаре по эзотерике. С уважением, Дуйко Андрей Андреевич. И тут же очень большое количество вопросов, которые я даже редактировать не буду, я отвечу. Постараюсь, вернее, ответить на все вопросы подряд. Хочу начать со слов, что эзотерика управляет миром. И как бы рассмотреть ряд вопросов, которые очень интересуют людей. Один, наверное, из самых значимых вопросов, который на сегодняшний день есть, или который я часто вижу у себя в комментариях на своих каналах, в YouTube. Это вопрос, Андрей Андреевич, где же находится эта закрывающая поток денег точка в нашем энергетическом поле, или где находится эта точка, которая закрывает поток денег. И вы знаете, я готов ответить на этот вопрос. Я знаю, где находится точка, или где находится это элемент, который закрывает поток денег у человека. В целом этого достаточно для того, чтобы в дальнейшем быть богатым человеком. Но есть но. Это но заключается в том, что люди не верят. Не верят и очень напрасно это делают. Вот если бы кто-то когда-то поверил и начал бы всего лишь одно, то, что я сегодня скажу, применять, прямо начиная с сегодняшнего или завтрашнего дня, то этот человек бы очень быстро, даже не со временем, а очень быстро приобрел бы высокое материальное благополучие. Ну, наверное, вы готовы услышать. Я сегодня с удовольствием готов поделиться этой информацией. Эта точка, она действительно существует. Эта точка, это момент, когда вам нужно рассчитаться. В том случае, когда вы рассчитываетесь, и до этого момента вы переживаете, или в момент расчета вы переживаете, или после момента расчета вы переживаете, это все ограничивает у вас возможность в дальнейшем зарабатывать много. Или вообще зарабатывать. Что я вам хочу сказать? В тот момент, перед которым вы должны рассчитаться, сделайте это, не думая об этом. Второе, в момент, когда вы рассчитываетесь, не думайте об этом. И третье, в момент после того, когда вы рассчитались, не думайте больше об этом совершенно. Если все три элемента вы будете использовать, не думать о том, когда вы должны рассчитаться, во время того, когда вы рассчитываетесь с кем-либо за что-либо, и после того, когда вы рассчитались за что-либо или с кем-либо, после этого старайтесь не думать вообще об этом. Старайтесь думать о чем угодно. О природе, о семье, о будущем, я не знаю, о чем хотите, думайте. Так вот, в случае, если вы не будете этого делать и не будете обращать внимание в тот момент, когда вы рассчитываетесь, это фактически будет тем ключом, который откроет к вам огромный поток изобилия, и в вашей жизни все полностью изменится. Я знаю, какие вопросы сейчас начнут мне задавать люди. Они будут связаны с обвинениями. Как можно не рассчитываться, как можно не думать. Я считаю каждую копейку. А вот как хотите, так это и воспринимайте. Я хочу вам дать совет, как эзотерик, как человек, добившийся достаточного материального благосостояния. Могу сказать, что данный метод, он абсолютно проверен, работает на 100%. Если вы будете его использовать в бизнесе, у себя в отношениях, в коммуникации себя в социуме, а также стараться использовать данный метод повсеместно, вы очень быстро, буквально за несколько недель, сможете обрести яркие результаты, в каком бы финансовом состоянии на сегодняшний день вы бы ни находились. Поэтому запомните номер один. Я готов этот метод, наверное, озвучить. Он называется, я ему дам сейчас название, он будет называться метод устранения у человека препятствия зарабатывания денег или восстановления денежного потока. Вот так он будет называться. Я хочу сегодня задать вопрос. Скажите, в чем функция денег? Для чего вообще существуют деньги
Зачем они нужны человеку? Сразу же хочу дать ответ. Деньги, наверное, они необходимы для того, чтобы что-то на них покупать. Никто, наверное, не скажет мне обратное, что деньги нужны для того, чтобы не покупать, а чтобы их накапливать. Все равно в итоге деньги необходимы для того, чтобы на них что-либо купить. Поэтому можно сказать, что функциональная особенность денег заключается в том, чтобы на них что-то покупать. И тут сразу же хочу вам дать такой вот вопрос, или задать вопрос. Скажите, когда вы подаете бедным деньги, то вы что покупаете у них? Или когда вы что-либо, когда вы отдаете деньги бедным, или когда отдаете деньги нищим, скажите, что вы покупаете? Так вот, я хочу вам сказать, если особенность денег связана с тем, чтобы покупать, то каждый раз, когда вы отдаете свои деньги, знайте, вы взамен что-то покупаете. Даже в случае, если вы ничего не взяли, то вы все равно обязательно что-то заберете. Именно поэтому в случае, если вы подаете бедным или отдаете нищим, то вы фактически что-либо покупаете. Что это? Ну, возможно, вы покупаете у них болезни или невезения, возможно, нищету, возможно, какие-то драмы. В общем, перед тем, как вы начнете помогать деньгами кому-либо, я бы советовал немножечко подумать в данном контексте, рассмотрев это с позиции вот такой эзотерики. Также хочу сказать, что сразу же, наверное, хотелось бы ответить на вопрос, а что же делать, если хочется помогать, неужели этого не стоит делать? Я могу сказать вам, как я поступаю. В случае, если я хочу кому-либо помочь, я стараюсь узнать, в чем основная проблема данного человека. Допустим, человек говорит, мне не хватает денег, я хочу приобрести какие-либо препараты. После этого я говорю этому человеку, хорошо, я тебе помогу. И после этого покупаю сам эти препараты и отдаю эти препараты в виде помощи для данного человека. Когда человек берет эти препараты, то я фактически у него ничего не покупаю. Я ему отдаю препараты, которые купил на свои деньги. То есть я это сделал для этого человека. Вот это является правильной помощью. А финансовая помощь, когда просто отдают человеку другие люди деньги, является элементом покупки. И очень часто люди совершают ошибку именно такую. По поводу эзотерических предметов или популярных предметов, которые можно дарить или не дарить, существует ряд людей, которые используют магию в ходе улучшения своей жизни. Допустим, вы, наверное, знаете, что очень часто люди просят соль. Соль является компонентом Земли, является минералом, которому соответствует элемент Луна. В случае, если у человека забирать элемент Луна или забирать у него соль, то у человека исчезает желание, мотивация, творчество и появляется лень. Таким образом, в случае, если человек-крадник решил у вас отобрать мотивацию, потенцию вашего мужа, возможно, там желание зарабатывать деньги, он может просто попросить у вас соль в вашей квартире, которую вы ему безвозмездно отдадите, и после этого этот человек сможет жить очень хорошо в жизни. Так очень часто крадники используют даже определенные слова. Допустим, слово «благодарю» можно расценивать крадником как слова, при котором он может сказать «хорошо, я забираю твои блага». И после этого через слово «благодарю» у другого человека можно отобрать все его блага, которые он имеет на протяжении жизни, которые он заработал. Или когда человек говорит «я люблю тебя», то человек говорит «хорошо, я принимаю», через это он может забрать у другого человека большое количество везения в материальном смысле этого слова. То есть человек забирает фактически элемент магии денег, то есть забирает у человека деньги, забирает возможность зарабатывать эти деньги. Была одна история, одна женщина обратилась ко мне и говорит, жили с мужем хорошо и после этого разошлись. Она говорит, ну и у меня такая ситуация была, в этом участвовала моя подружка. Я говорю, а как это произошло? Ей очень понравилось мое обручальное кольцо, которое мне муж одел на пальцы. Она была холостая. Она говорит, мне очень нравится твое обручальное кольцо, давай ты выберешь для себя новое. Я тебе куплю, оплачу это новое обручальное кольцо, а ты мне отдашь свое старое.
И после этого она так и поступила. Ее подруга купила для нее новое обручальное кольцо, а свое старое она сняла и отдала этой подруге. Так вот, после этого она разошлась со своим мужем уже в течение месяца, а ее подруга очень вышла замуж. Но вот так работают крадники. Если захотите, я смогу в дальнейшем эту тему очень активно развить. Сегодня я постараюсь еще и на вопросы поотвечать. Итак, по вопросу, Андрей Андреевич, как продать машину или как продать квартиру, так банально, это просто. Я не знаю, почему люди этого не видят. Мне иногда просто очень, для меня необычно, знаете, я не могу понять, почему мир не видит вот объективных таких картин жизни. Неужели это так наглядно все видно, и при этом человек все равно не хочет этого увидеть? Ну вот, допустим, как я рассуждал еще, я не знаю, 20 лет назад, наверное, как продать дом. Мои рассуждения выглядели приблизительно таким образом. Когда человек покупает, то тогда почему он покупает? Он покупает вещь, потому что эта вещь ему нравится. Можно сказать это. То есть я покупаю, потому что мне это необходимо и мне это нравится. Можно так сказать. А когда я продаю, то скажите, почему я хочу это продать? Потому что мне это не нравится. И это мне не нужно. Именно поэтому я это продаю. А теперь скажите, исходя из знаний эзотерики, где я обычно говорю о том, что подобное притягивает подобное, то у человека, который продает, он продает как ненужную вещь, которая ему не нравится. Ее должен купить человек, для которого она должна быть нужной и которому она должна нравиться. Тогда скажите, может ли у них это получиться? Давайте сразу же скажем, нет, конечно, потому что когда кому-то не нравится, он продает, то должно и другому не нравиться, и он это не должен покупать. Таким образом, для того, чтобы продать машину, или продать квартиру, или продать что-либо, необходимо знать одно из условий. Вы должны вновь влюбиться в то, что вы продаете. Вам должно вновь это очень понравиться. Вы должны вновь считать, что это для вас важно и нужно, считать, что это для вас необходимое. Вот обожать тот предмет, который вы хотите продать. В случае, если вы будете делать именно так, то у вас будет всегда большое количество покупателей на все, что бы вы ни продавали. Отсутствие продаж начинается в тот момент, когда человек считает, что то, что он купил, это никому не нужный предмет. Вообще это слова «никому не нужно», оно почему-то заселяется в головах у людей, которые неуспешны. Они стараются найти идею, омрачить или заставить себя думать, что те предметы, те вещи или там то, что они покупают или пытаются перепродать, это никому не нужные вещи. И после этого, когда они об этом думают, то они считают, что если они им не нужны, то не нужны никому. И в этот момент начинается самая основная проблема с продажами. И после этого у человека не получается ничего продавать. Для того, чтобы у человека получалось продавать, он должен влюбляться в ту вещь, которую он пытается продать. Как эзотерик работает с другими людьми? Допустим, он смотрит на чей-то магазин, после этого говорит: ой, какой магазин красивый, красивые потолки. И как же мне хотелось бы, чтобы у меня были такие тарелочки, чтобы были такие продавцы, чтобы такие витриночки, и чтобы это было вот так. И после этого делает все для того, чтобы появилось ощущение, будто это очень необходимо и нужно людям. И после этого, естественно, такой товар будут покупать. Есть всего лишь изменить в себе настрой по отношению к тому товару, которым ты торгуешь, или по отношению к тому предмету, который тебе необходимо продать. И в этот момент тебя сами находят продавцы и сами находят люди. Конечно же, вот это слово «никому не нужное», оно самое опасное, самое ненужное и самое, наверное, вредное, которое может поселиться. Я его и считаю энергетическим эзотерическим вирусом. Я могу сказать, что данный вирус является еще и вирусом безбрачия. Это когда женщина не может выйти замуж. Кстати, исходя из тех знаний, которые я сейчас вам озвучил, скажите, почему женщина не может выйти замуж? Это связано, скорее всего, с определенной первопричиной. Я думаю, она все-таки существует и кроется она в словах.
которые когда-либо сказала либо сама себе женщина, либо в шутку какая-то подружка, либо кто-либо из близких данной женщины. И эти слова звучали так: ты никому не нужна или кому ты нужна. И после этого либо женщина сама себе сказала эти слова, либо близкие сказали, либо в виде издевки или подколки или критики сказал какой-нибудь мужчина или знакомый или незнакомый. И это является первопричиной того, что женщины потом в дальнейшем появляется вот такая проблема, она не может выйти замуж. Избавиться от этого чрезвычайно сложного, как считают люди, проклятия, можно двумя словами. Каждый вечер перед сном с открытыми глазами нужно сказать: я очень нужна мужчинам. Я очень нужна мужчинам. И после этого лечь спать. Если вы будете делать это, ну, хотя бы одну неделю, вы увидите, насколько изменится отношение по отношению к вам. Я сегодня буквально смотрел, думая о том, какой я должен провести вебинар, я смотрел семинары инфобизнесменов, которые широко популяризируются в Ютубе. Такой интересный мужчина Сатья Дас. Мне понравились его высказывания. Могу сказать, что они отчасти эзотерические в том числе. И знаете, очень много было сказано о мужчинах и женщинах. Вообще очень много сейчас говорится об отношениях между мужчинами и женщинами. Почему ничего не получается, от чего срываются встречи. А я считаю, что это все очень эзотерично и очень просто. На самом деле, в моем понимании, нет ничего сложного в отношениях между мужчиной и женщиной. И наладить эти отношения или объяснить, почему происходят разрывания отношений, очень удобно с позиции человека, знающего эзотерику. Ну, мое мнение, оно такое, как бы на раз, два, три. Первое. Женщина не может... Женщины устроены по принципу, почему женщины не выходят замуж. Почему... Дело в том, что у каждой женщины есть определенное качество. Это качество, которое называется разочарование. Очень часто женщины разочаровываются. И это происходит уже на первой встрече. Я объясню вам почему. Дело в том, что... А вот это разочарование, когда женщина один раз встретилась с мужчиной и после этого говорит: я разочарована, я никому не нужна или мне не нужны они, это и есть те слова, которые являются тем, что потом приведет к тому, что она никогда не сможет найти любимого человека. Что это за разочарование? Почему они происходят? Если какая-то причина, она есть. Это в фактическом закоренелом аксиоме, которая есть у каждой женщины. Это аксиома проблема, но с которой справиться невозможно. Если бы ее не было, то женщина не была бы женщиной. Эта аксиома звучит так. Каждый раз, когда женщина идет навстречу, то она видит в этом человеке незнакомого, никого-либо, а если это мужчина, то она видит в него мужа. То есть каждый раз, когда женщина встречается с мужчиной, даже если это просто так встреча, просто поговорить или просто посидеть, она видит в этом человеке фактически мужа. Естественно, если не совпадают у них вибрации, если не совпадают идеи, если не совпадают поведение человека или ее поведение не нравится мужчине, то между ними происходит разрыв. И это фактически приводит женщину к тому, что она разочаровывается и говорит: я не нужна, все мужчины такие. И это фактически приводит в дальнейшем к тому, что такая женщина, ну, ей очень сложно воспринимать потом мужчин в априори как людей нормальных. Но это же ничего не значит. Если рассмотреть данный концепт, то можно сказать, что женщина, которая не будет на каждой встрече глядеть на мужчину или думать о мужчине как о потенциальном муже, ну, для нее выбор любимого мужчины будет проще, и, скорее всего, в жизни состоится однозначно любовь и однозначно появятся очень хорошие отношения. Но это, наверное, пункт 1, который очень часто интересует женщин. Ну, наверное, пункт 2. Почему женщины не могут жить с мужчинами? В чем эта проблема заключается? И я ее тоже понимаю с позиции эзотерики. Она банально и буквально как бы лежит на поверхности. У каждой женщины есть качество такое. Это качество отношения по отношению к тем людям, которые находятся в ее семье, как к ребенку. И
особенность женщины заключается в том, что если она начинает жить с мужчиной, то рано или поздно, для того, чтобы жизнь была прекрасной, ей придется все равно относиться к этому мужчине не как к мужчине, а как к ребенку. Вот в случае, или как к своим детям. В случае, если это качество формируется, если женщина может настроить себя на то, чтобы так относиться к мужчине, то тогда жизнь налаживается, она становится замечательной. Но если женщина старается относиться к мужчине так, как будто он мужчина, то есть он обязан, он должен, то это в дальнейшем приводит рано или поздно к тому, что между ними происходит разрыв отношений, и вот появляется ряд каких-то проблемных состояние. Сейчас, секунду, я зайду на трансляцию вебинара. Ага. Спасибо, Женя со мной коммуницирует, очень приятно. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Сегодня приобрела первую обновленную ступень. Скажите, пожалуйста, могут ли работать со мной методы, если я сначала сомневалась? Спасибо. В этом особенность эзотерики. Она заключается в том, что верите вы или нет, вся эзотерика, которую даю я, работает на 100%. В этом и моя миссия. Я стараюсь давать очень эффективные или сверхэффективные методы, которые, несмотря на то, верит человек в эти методы или не верит, все равно начинает работать. Можно ли дарить как подарок на день рождения деньги или лучше что-нибудь купить? Я считаю, что если это ваши дети или ваши близкие, то им необходимо дарить деньги. Но их необходимо дарить так. Не дарите их, передавая из рук в руки. Старайтесь это сделать, переложив это в конверт. И преподнести это в виде какой-то шутки. То есть старайтесь это преподнести в виде шутки. Вот вам деньги для ремонта. То есть вы фактически направите эти деньги, указав человеку, на что вы их жертвуете. Вы как-то упоминали, что делать ремонт в квартире можно рисовать символы под ламинатом или обои. О каких именно символах шла речь? У меня их целый альбом. А вот что именно рисовать? Все вот эти символы, которые есть в этом альбоме, вы исключительно все символы можете рисовать, пожалуйста. Спасибо вам за ваше учение. Ученица первой обновленной ступени. На груди 3 женщины, 3 роженицы из мифологии. Стоит ли препятствовать? Что это может означать? Если мужчина изображает 3 женщины, то это неплохая энергия. Я считаю, что на груди это может привести к появлению и тепла, и хороших отношений, и появлению творческих идей. Считаю, что такая татуировка, в общем-то, неплохая. Я бы рекомендовал ему нарисовать 6-конечную звезду. Ученица, можно ли определить, стоит ли восстанавливать отношения в браке эзотерическим методом или уже не стоит? Да, в нашей школе есть в старой ступени мантра, я ее давал, она звучала так, сейчас я ее вспомню. Намурат Натрая, одним словом, я не помню. И так, молекулу, кекулу, кулу, сарвабудисоха. И я говорил, что если эту мантру читать, то она проверяет отношения. То есть, если человек не любит, то он навсегда уходит. Если человек любит, то семья объединяется, и всегда семья будет хорошей. Мысли в голове дурные. В браке с супругом 35 лет. Все у нас хорошо. А вот стали мысли одолевать. Как я останусь одна, как жить буду одна, что я буду делать одна. Думаю, как будет без него. Да не в том смысле, что он уйдет, а в том смысле, что уйдет из жизни. Что за дурь в моей голове? Когда человек живет, то очень часто он сталкивается с состоянием комфорта. Как ни странно, состояние комфорта со временем — это та энергия, которая останавливает время. Когда человек живет в состоянии комфорта, он начинает лениться, и время начинает замедляться. Когда время, оно подобно реке. Когда в реке есть вода и имеется поток,
то в этом потоке постоянно есть корм и рыбы. Но в случае, если поток останавливается, то появляется плесень, а также вода начинает портиться, и рыбы в ней начинают умирать. Также и в нашей жизни любое состояние комфорта, оно может привести человека к тому, что вода, то есть жизнь в образе данной воды начинает останавливаться. Когда вот такая жизнь начинает замедляться и останавливается, то появляется плохая вода. То есть это проявляется в виде дурных мыслей, дурных образов, которые лезут в голову. Для того, чтобы этого не было, постарайтесь сделать так, чтобы в вашей жизни все било ключом. Старайтесь путешествовать. Старайтесь что-либо менять, найдите себе какое-то занятие, чтобы оно занимало у вас много сил. Начните что-то делать, устройтесь на работу, делайте так, чтобы было творчество. Если хотите, рисуйте, если хотите, начните ремонт. Не позволяйте себе ничего не делания. Хочу сказать слова, как бы пословицу русскую народную: труден день до вечера, коли делать нечего. Кармические узлы, которые человек проживает или отрабатывает карму. Если мы приходим в какой-либо семинар по улучшению жизни, то не нарушаем ли мы программу, с которой живем? Судя по всему, вы не тот человек, который изучает мою первую ступень, где я многократно говорил о том, что человек, согласно моей теории, рождается абсолютно счастливым человеком. Так вот, человек, рожденный абсолютно счастливым, и человек, рожденный для того, чтобы радоваться, этот человек должен пройти по принципу радостной жизни. Я не верю в ту карму, о которой вы говорите. Я считаю, что каждый человек, который знаком с эзотерикой, может быть богатым, может быть счастливым. Я считаю, что карма не действует на эзотериков. Почему? Ну вот перед вами сидит человек, на которого карма не действует. Я имею прекрасную семью, хорошие отношения с близкими, великолепный бизнес в своей жизни. Ну что вам сказать, карма, оказывается, хотя могу сказать, что звезды, наверное, не совсем благополучны ко мне, тем не менее могу сказать, что, зная, как работает сама система, я могу сказать, что если человек выбирает прожить счастливо, то ему даются все возможности. В этом и особенность: потенциально иметь возможность не прожить или кармически не ответить на те прегрешения, которые вы должны. Очень много об этом я говорил на семинарах разных по первой ступени. Хочу в Англии переехать в Ирландию. Скажите, если у вас будет время, будет все хорошо, лучше там жизнь устроится. Это большой шаг для меня и деток. Немного переживаю. Можете смело переезжать, у вас все получится. Смело можете ехать. По поводу переездов. Я еще раз хочу сказать. Очень часто люди говорят: Андрей Андреевич, куда мне переехать, куда мне переехать? Я хочу вам ответить на этот вопрос еще раз. Вы понимаете, бессмысленно жить где-либо. В случае, если в сердце радости нет, то все равно где ты находишься. Где бы ты ни жил, все равно до того момента, пока ты не найдешь в сердце своем радость, то до этого момента эту радость не найдешь. Люди думают, что они едут за заработком, за счастьем или еще за чем-то. А это не так. Вы его не найдете, если будете переезжать. Оно либо есть в сердце нашем, либо нет. То есть какие-то события, они могут произойти и в маленькой деревне там, Крымской области, и в большом городе, наверное, посреди Калифорнии. Я могу сказать вам, что в случае, если сердце человека связано с горем или связано с неохотой получать радость, то все равно, где он будет находиться, он все равно увидит грязь, пыль, и ему будет неприятно. Это как за большим столом. Человек, рожденный вот с таким черствым сердцем, он будет сидеть за столом, и на столе ничего не будет лежать, а ему нужно будет кушать. И там будет много разной еды, он будет тыкаться и будет говорить: надо же, нечего покушать, и эта еда невкусная, и эта еда невкусная, и это. После этого, когда он станет богатым и будет сидеть перед дорогим столом, он будет тыкать в одну еду, в другую будет говорить: и этого я не хочу, я уже ел, и этого я не хочу, уже ел, и это мне невкусно. Между ними изменилась только внешняя картинка, что там была еда, что там была еда, а вот радость не изменилась. Он хоть там недополучает состояние радости, хоть в дальнейшем. Поэтому очень часто люди, они говорят: мы стремимся к тому, чтобы изменить свою жизнь, а я хочу сказать, люди ищут радость, а она не возникает от того, что человек переезжает. Радость мы должны найти сами, нырнув в свой внутренний мир. Радостным можно быть и в одиночестве,
и радостным можно быть, и в бедности, но в этом и великолепное качество эзотерики. Человек, который занимается и практикует эзотерическое развитие, это человек, который рано или поздно становится, первое, радостным, и после этого становится счастливым в семье, счастливым в богатстве, счастливым в своем здоровье. Кстати, пользуясь случаем, хочу предложить вам посетить завтрашний вебинар по здоровью. Он будет очень интересный. Заготовку сегодня я делал. Это символы вместе с кодами и вместе с объяснением работы Sunshine здоровья. Завтра мы будем все вместе это отрабатывать. Очень интересная идея. У кого есть проблемы здоровья, обязательно приходите. Также я покажу несколько упражнений, как быстро убрать боли в позвоночнике, как избавиться там от ряда болезней, просто при помощи определенных упражнений. Андрей, сосед постоянно травит траву в своем огороде и брызгает на наш дом специально. Отделка дома дорогая, много попортил. Что делать, как поступить? Разговаривать с ним бесполезно. Полюбить эзотерически не могу. На первой ступени обновленной я давал такой метод. Нужно сложить ручки и говорить: маленькие ручки, маленькие ножки. И после этого говорить этому человеку: и пусть все двери для тебя открываются, и пусть там в жизни твоей все получается. И пусть у тебя ум появится, чтобы ты на соседей не брызгал, и пусть там и так далее. Используйте профессионально первую ступень школы Кайлас. Там я об этом все рассказываю. Также я рассказываю на первой ступени, как можно его отпустить в дождь, как спалить на свече, как сделать так, чтобы соседа вообще не стало, там, ну не умер, конечно, там больше на вас не обращал внимания. Я работаю в группе несовершеннолетних беженцев и учусь параллельно. Переходить ли мне на работу в группу инвалидов? Осилю ли я морально? И стоит вообще менять области? На какую? Спасибо за ваш труд. Стоит, переходите. Можно ли летом запечатать палатку и практиковать коды, мантры в ней? Да, можно. Добрый вечер. Мужчина сказал, что чувства ушли. Очень странно. Была такая искренность. Я читала заклинание на замужество. А тут такое. Это, наверное, нужно просто перелететь. Вот сейчас, Марина, необходимо от вас вот такой вот шаг. Вы должны каждый вечер произносить себе такие слова. Должны произносить себе: я очень нужна мужчинам. Я очень нужна мужчинам. И в вашей жизни мужчины появятся. Не нужно разочаровываться. Я понимаю, что для вас уже фактически это был мужчина, на которого вы рассчитывали. Там чувства ушли или чувства не ушли. Я могу сказать, что они либо в самом начале есть, либо их в самом начале нет. В случае, если их нет, то придумать невозможно. А в случае, если они есть, то очень часто разрушить невозможно. Оно как-то, знаете, сразу же у мужчин включается и потом надолго не отпускает. Эзотерика. Если один готов любить, то другой обязательно не готов любить. Так один любит, другой терпит. Почему? Потому что у каждого сердца это накопленные ресурсы, накопленные сосуды. Так один человек, допустим, женщина говорит: я ищу такого любимого мужчину, я буду ему во всем помогать, я буду ему помогать во всех его делах, что бы он ни захотел, я буду помогать. После этого какой должен появиться мужчина? Он должен быть абсолютно никчемным, то есть он должен не уметь ничего делать, чтобы она ему во всем помогала, не уметь ухаживать за собой, она должна быть его домработницей, не уметь там готовить себе, она должна во всем ему помогать. Почему? И она говорит: как так получилось, что я хотела во всем ему служить и прислуживать, а рядом со мной... Так ты именно этого и хотела. Ты хотела, чтобы он появился, и ты ему была во всем нужна и во всем служила. Значит, он должен ничего этого не уметь, и тогда все совпадает. Получается, я буду его обожать. Но если ты его будешь обожать, то он должен ненавидеть. Почему? Потому что в тот момент, когда кто-то кого-то обожает, то у того человека, который обожает, у него там должно быть пусто. Не нужно обожать сильно, потому что вы найдете того человека, у которого там будет пустота. Нужно ли собирать родственников и знакомых по поводу годовщины смерти? Это возвращение к прошлому. Ну, как хотите. Я не собираю. Я не собираю. Скажите, когда вы сможете провести ритуал провода голодных духов? Моя сестра-близнец умерла. Зачем это все рассказывать?
Буду присутствовать на обряде «Проводы голодных духов». Подпишитесь на мой канал, мой личный сайт duiko.guru. Присутствуйте там, там постоянно обновляется интерфейс. И обязательно мы вам пришлем сообщение о том, что будем в такое-то время проводить проводы голодных духов. Хотите, я могу провести на следующей неделе. Если вы оставите заявки, я объясню, сколько это будет стоить, и там сможем провести. Делать это несложно. Я ученица первой обновленной ступени. Хочу продать свою торговую точку. Пока не продала, надо работать. Покупатели говорят, что это место не видно. Вы даете практики, чтобы меня видели. А какая есть практика, чтобы наоборот видели? Спасибо за ваши удивительные практики. Для того, чтобы вас видели, вам необходимо обязательно восхищаться тем товаром, который у вас лежит. Выполняйте это как практику. Начинайте смотреть на каждый товар, и он должен быть для вас таким нужным, таким любимым, таким горячим, таким важным. Ваша точка, она должна быть вот на этой улице самой нужной, самой хорошей, вот прямо для вас самой там какой-то еще. Вот такое желание видеть во всем том, что для вас уже безразлично и от чего вы устали, что-то значимое, необходимое и важное, и сделает вас видимыми. А так вы разочаровываетесь, разочарование вас приводит к тому, что вы наоборот говорите, и товар никому не нужен, и точка у меня плохая, и все остальное. И после этого начинаете искать, страдать. Оксана Петрова. Скажите, какой обряд будет завтра на Сангая? Будет предоставлен вам тренажер работы с внутренними органами. Не знаю, как хотите, понимаете это. Подскажите, пожалуйста, если я буду рисовать на животе символ для зачатия, получится у меня забеременеть? Мне через год 50 лет, общих детей нет. Приходите завтра на Сангая, я дам там символ, который можно рисовать на себе или даже глядеть на него, читать те слова, которые я там дал, и вы обязательно будете беременеть. Спасибо за ваши бесценные знания. Прохожу первую ступень. Подскажите, пожалуйста, имею 2 разных образования. Сейчас работаю в банке, но чувствую, что хочется чего-то другого. Подскажите, чем лучше мне заниматься, чтобы стать успешным? Ну, точно не работать в банке. Чем заниматься, я не знаю. Я знаю, я могу просмотреть, но делать этого не буду. Почему? Дело в том, что я для этого трачу энергию. Если вы хотите, чтобы я делал это бесплатно, могу сказать, что мне это не интересно. Скажите, пожалуйста, когда вы сможете, ответил. Так, перехожу к этим вопросам и отвечаю. Вот какие очень важные вопросы, такой будет сегодняшний вебинар. Итак, Мария Квавадзе. Андрей Андреевич, дайте эффективный метод улучшения зрения. Заранее спасибо. Самый простой метод улучшения зрения — это представлять, будто у вас 2 золотых полумесяца. Один вот так, а другой вот так, направленный в разные стороны. При этом можно читать соответствующий код. Допустим, Кьепиита. Читать Кьепиита и представлять, будто в глазах у вас 2 полумесяца. Елена Милен. Здравствуйте. Как наладить работу почек, взаимодействие почек с сердцем? Мне объяснил доктор, что нарушение есть. Ух ты ж. Чтобы вода не задерживалась в теле. Спасибо. Для того, чтобы вода не задерживалась в теле, вам поможет синяя ниточка, которую можно одеть на запястье левой руки. Или же металлическое колечко с железа, которое нужно одеть на мизинец на левой руке и на правой руке. Или на мизинцы ног. Так у вас наладится работа связи между почками и вашим сердцем. Почему нельзя есть и пить диабетикам с 11 до 16? С 11 до 16 у диабетчиков появляется формирование новых островков Лангерганса в поджелудочной железе. И для того, чтобы они появлялись, необходимо разгружать в этот момент пищеварительный тракт. Поэтому я и рекомендую не кушать диабетчикам с 11 до 16. Можно ли как-то подобрать продукты питания для улучшения состояния здоровья? Можно. Каким образом? Считаю, что данный ответ не является ответом на эзотерическом семинаре. Считаю, что нужно
задавать вопросы, связанные с эзотерикой. Расскажите подробнее о практике Савитура. Зачем практику Савитура мы обсуждаем на 7-й ступени школы Кайлас? Хочу похудеть. Как я это могу сделать? Есть семинар эзотерика для похудения. Вообще эзотерика для похудения есть философская идея такая. Для того, чтобы похудеть, человек должен научиться произносить только 3 слова. Еда — это не важно. И после этого каждый раз, когда он садится кушать и начинает есть, в какой-то момент он должен сказать: еда — это не важно, нет смысла доедать все до конца. Таким образом человек может избавиться от лишнего веса. Можете ли вы поделиться заклинанием или символом для безопасного вождения автомобиля для дочери подростка? Спасибо большое за ответ. Да, могу. Вы можете читать заклинания. Сейчас я какое-нибудь вам дам. Сейчас я открою вот здесь вот коды Дуйко. Пишу защита. Оп. Защита. Оп. Можно написать слова «имлим» в виде одного слова или в виде гравировки какой-нибудь на квадратике бумаги или в квадратике или где-либо еще и разместить это в машине так, чтобы она видела. Если она будет видеть слово «имлим» и будет ездить, то она не попадет в аварию, у нее никогда не будут никаких проблем с вождением. Подскажите, сколько по времени слушать шумы? Ну, я не могу ответить на этот вопрос. Я рекомендую там по 1, 2, 5 минут. Здесь все зависит не от того, сколько вы слушаете, а столько, сколько вы имеете психической энергии. Пожалуйста, какие практики можно делать в затмении? Можно ли писать свои цели на лунном затмении и избавляться от страха всего плохого? Нет, что вы! Никогда не используйте планеты, не используйте никакие объекты планет, включая небо, для чего-либо эзотерического. Вы очень можете нарушить себе судьбу. Вы даже не представляете, насколько это мощно может работать с человеком. Не делайте этого ни в коем случае. Я знаю, что большинство людей попадают в очень неприятные ситуации, в очень плохие ситуации жизненные, и даже гробят своих близких, извините за слово гробят. И это связано только с тем, что они где-то начитались и начинали использовать какие-то эзотерические методы. Там, провести отца покойного куда-то, там, вступить в связь, там, поспрашивать что-то, попросить о чем-то, там, использовать что-то. В общем, это ужас. Не делайте этого. Говорю вам это серьезно. У меня очень хорошо идет спонтанный цигун. Тело само по себе делает всякие упражнения. Что это? Не опасно? Нет, я ничего не знаю об этом, ничего не могу сказать. Возможно, то, что вы делаете, совсем не цигун. После операции полгода не работала. Что была радиоактивная йодовая терапия? Золотая купя. Зачем вы здесь пишете? Это вебинар по эзотерике. Что это такое? Очень хотелось бы присутствовать на завтрашнем СНГ, пока не получается. Будут работать коды в записи? Да. Мне иногда бывает очень плохо, то есть по здоровью, что кажется, что мне конец. К чему готовиться? А пойду на подъем или в последний раз? Ой, будете жить еще, не придуривайтесь. Подскажите, какой йод говорит, чтобы не украли велосипед? Какой код говорит, чтобы не украли велосипед? Здравствуйте, как можно вылечить... Ой, боже мой. Боже. Я хочу вам еще раз сказать. Вы сейчас присутствуете на вебинаре, который посвящен эзотерике. Дальше. Добрый вечер. Не знаю, какую мантру выбрать, их так много. Подскажите, пожалуйста. Зачем вам мантра? Проходите первую ступень. Андрей Андреевич, добрый вечер. Последнее время очень часто происходит диалог в голове. Не очень хорошие мысли посещают. Вера в себя просто угасает. Бессонница, раздражение, нежелание учиться, двигаться больше. Благодарю за ответ. Приходите завтра на вебинар. Я у вас вот эту всю дурь уберу. Я знаю, как это все можно убрать эзотерически. Это нормально, когда вы вдыхаете некоторые коды, чтобы чувствовать вращение против часовой стрелки, а другие нет. Почему для некоторых кодов я представляю золотое солнце, а другое желтое? Это нормально.
Извините, мой русский недобрый. Спасибо за знания, которые вы даете. Когда я рассказываю о кодах, я там не говорю о том, что их нужно представлять, как будто они крутятся. Поэтому считаю, что данные идеи, построение ментальных каких-то идей или программ исключительно ваши, ну я не знаю, там ненужная растрата энергии. Вы наверняка не делаете это правильно. Считаю, что делать или раскручивать их как-то по часовой или против не стоит. Просто их представляйте или их просто читайте. Лена По. Андрей Андреевич, у вас так много тибетских, мусульманских и китайских практик, и все это чудесным образом работает. Поделитесь, пожалуйста, какими-то народными практиками жителей территории, на которой мы проживаем. К примеру, недавно на солнцестоянии был праздник Купалы. И много всяких неполных или обрезанных обрядов есть в интернете. Но ваш опыт вызывает больше доверия. Хотя вы обычно говорите, что не имеет значения позиции Луны для практик, может есть особые ритуалы, которые следует проводить вне солнцестояния и равнодействия. Прямо в прошлом году я провел вебинар, который назывался «Обряды в день Ивана Купалы». Он выложен абсолютно бесплатно в интернете на моем канале. Там около 20 или 50 практик, которые необходимо делать на Ивана Купалу. Воскуривание трав. Там, и я объясняю практически каждый из ритуалов, который был на Ивана Купалы. Что такое создание борщевика, что такое там достать или прыгать через костер, и, там, как ищут и что ищут и так далее. Я могу сказать, что данные обряды мной полностью объяснены. Могу сказать, что они в действительности очень интересные. Пожалуйста, можете использовать. Семинар называется, он совершенно бесплатный, выложен на моем канале, называется «Обряды в день Ивана Купалы». Добрый день. Подскажите, что лучше от шумов и заклинаний? Вес уходит, а живот нет, лучше приобрести. Принимайте Energy Life препарат, а также жир стресс моей компании. Пытаюсь жить по вашим учениям. Вот серьезно заниматься эзотерическими практиками не всегда есть возможность. К сожалению, это у всех так. Постоянно с детьми территориально не получается уединяться. Может, помните, я писала вам раньше по поводу приобретения жилья. Вы ответили немножко подождать. Давно хочу спросить вас по поводу своей дороги по зарабатыванию денег. Сейчас в декрете, но параллельно немножко работаю в рекламе. Верстка, дизайн, полиграфия. Издаю свой рекламный каталог, создала сайт. Но вот больших денег это не приносит. Да. Есть много идей, но никак не могу понять, куда мне двигаться дальше. Понимаю, что нужно менять, но какое направление в бизнесе выбрать. Я могу сказать вам, что вот то, чем вы занимаетесь, если бы этим занимался я с завтрашнего дня, то оно до конца года приносило бы мне 10 тысяч долларов. И это все связано не с тем, какое направление выбрать. Вы уже выбрали правильное направление. Единственное, что вам необходимо сделать, это начать профессионально на этом зарабатывать. Здесь это не связано даже с эзотерикой, вы представляете, это связано с какой-то хваткой, с бизнес-хваткой, с желанием там, продвижения. Я бы обучался, там в первых ступенях я об этом рассказываю. Есть семинар великолепный, даже книжку выпустил, называется «Эзотерика для бизнеса», вы, наверное, читали. Также есть книжка «Доктрина бизнеса». Я вообще считаю, что человек, который пытается заниматься бизнесом, должен прочитать эту книгу. Я всегда и везде опаздываю, ставила себе другую программу, удовольствие от этого получала, чистки делала, все равно опаздываю. Когда человек опаздывает, это говорит, что он кого-то не любит. Это особенность такая. В тот момент, когда вы кого-то полюбите очень сильно, то в этот момент вы навсегда перестанете опаздывать. В случае, если у человека, вот чем больше разочарования об отношениях, в отношениях есть у женщины, тем она надольше будет опаздывать. Поэтому разочарованные женщины опаздывают больше, чем не разочарованные. Это душа не пускает, она разочарована, вы представляете? Особенно если она будет ехать к какому-то мужчине, то опоздает на 100%. Почему? Остальные ее уже очень часто разочаровывали просто. Вот так эзотерически это связано. Прохожу вторую бесплатную месяца 2. Был перерыв, не работала ни с четками, ни с мантрами, но при том все шло нормально и все получилось. Сейчас снова занимаюсь эзотерикой. Жизнь прекрасна. Такие перерывы это нормально? Да, они не только нормальны, я их даже приветствую. Правильно делаете. Можно ли читать коды онкологии для подруги, чтобы она не знала? Можете. Будет ли это вам передаваться? Не будет. Смело можете читать.
коды для других людей. Я их специально создал для того, чтобы люди их слушали. Подскажите, пожалуйста, у мамы высокие тромбоциты. Уже 2 года доктора не знают, что это тромбоциты 700. Подскажите, что у мамы, что пропить. Снизить такие тромбоциты поможет 2 вещи. Первое — это кожура желудочков кур. Нужно брать кожуру желудочек кур, высушивать и принимать по четверть чайной ложки 2 раза в день. И второе — пить в большом количестве крапиву. То есть пить ее, заваривать 1 столовая ложка сушеной крапивы на стакан воды. Тоже 2 раза в день. Ничего не бойтесь, хоть и говорят, что от крапивы наоборот тромбоциты растут. Ничего страшного, принимайте, будете очень довольны. Здравствуйте, подскажите эзотерический метод, чтобы сын вступил в Киево-Могилянскую академию на бюджет. Это его мечта. Большое спасибо. Ставьте программу, это эзотерический метод. Это есть первый старый ступень. После практик сексуальных энергий ступени очень быстро улучшилось как внутреннее состояние, так и отношения с противоположным полом. Проблема в том, что когда я нахожусь рядом с понравившимся мне мужчиной, у меня напрочь отключают мозги. И я стараюсь и не могу сказать пару слов. Это продолжается несколько месяцев. Пожалуйста, как поправить ситуацию? Не нужно поправлять ситуацию. Это очень мило, когда женщина не может сказать и пару слов. Пусть мужчина разговаривает, а вы только восхищаетесь. Делайте охи, вздохи, этого достаточно. Наоборот, чем больше у женщины чувств, тем для женщины лучше. Скажите, на подаренные деньги, если я куплю ступени, это будет якорением или лучше купить часы? Как хотите. Это не имеет значения. И так можно, и так можно. Была на МК-38. Жизнь поменялась. Началось с обвала и обнуления. Но я перескакивала. Расслабилась и доверилась жизни. И вот, встретила пару. Живем вместе, путешествуем. Меня нашла работа, которая нравится. Дочка вышла замуж, сын пошел учиться, отношения в семье наладились, здоровье стало лучше. Спасибо большое. Вопрос такой. Возможно ли при переходе на новый уровень избежать обвал? При переходе на новый уровень обвала не нужно ждать. Вы всегда будете уже на новом уровне. Не стоит этого бояться. Я могу вам сказать по поводу того, как вот кто-то там писал, Андрей Андреевич, каждый раз, когда я общаюсь с этими людьми, то у меня появляется ощущение, как будто они у меня воруют энергию. Так вот, я вам хочу сказать, да, такое бывает. Если при общении с человеком вы теряете и у вас есть ощущение потери, то вы должны знать, это добровольно ваш выбор. Как я это делаю? После того, когда я чувствую потерю энергии, я наоборот включаю свою энергию в виде скорости. Тем самым я включаю вакуум, который как бы обратно забирает мою энергию. Это очень-очень эффективный метод работы. Прямо очень эффективный. Ну, если кто-то понял, что я вообще имею в виду. Добрый вечер, Андрей Андреевич. Большое спасибо за ваши труды и терпение. Ваш сангая очень помогает. Я ученица 2-й ступени. Пока нет возможности делать практики в своей комнате и приходится ловить моменты в перерыве днем, а то и поздно вечером. Утром не всегда получается. Можно, наверное, не париться. Вы совершенно правы. Можно не париться. Стала замечать, что везде постоянно разливаю воду. Если где-то есть вода, обязательно ее разолью. Будто чашка воды, стоящая на столе, обязательно задену, пролью. Налитую в миску для животных, обязательно задену ногой и пролью. Даже наливая воду из кулера, умудряюсь слишком нажать, либо невероятно убрать чашку, что-то непонятное. Когда у человека разливается вода, то вы должны знать, вода в нашем мире – это элемент воспоминаний. Это говорит о том, что, скорее всего, большое количество воспоминаний вас одолевают. Старайтесь поменьше вспоминать, и тогда вы перестанете переливать воду. Не могу научиться представлять при медитации. Нужно видеть себя издали или внутри головы. Пройдите 1-ю ступень. Я там очень плотно рассказываю об этом. Я говорю, что сначала мы подразумеваем, что представляем, потом знаем, что представляем, и только после этого видим. И не нужно это избегать, это нужно все плавно проходить. Это и есть дзен или идея развития нашего сознания по принципу дзена. Подскажите, мне 40, очень хочется семью любимого человека. Подскажите эзотерически, что можно сделать? Неужели вы только что не видели самое начало данного вебинара? Так вот, обязательно начните этот вебинар еще раз, с самого начала. Прямо в самом начале я рассказал, что необходимо сделать вам, Надежда Корбут, для того, чтобы выйти замуж. И в самом начале я уже об этом рассказал. Поделитесь, пожалуйста, эзотерическим методом приобретения партнера в любви. Вам необходимо начать с самого начала данный вебинар. Я уже этим методом поделился. Можно ли отработать 1-ю обновленную все бесплатные ступени? 1-я от 13-15 года.
И много вебинаров. Начать зарабатывать при помощи эзотерики для приобретения дальнейших обновленных. Конечно. Когда подработка, делаю пельмени на заказ. Умница. Было много клиентов. Вдруг они начали пропадать. Как эзотерически привлечь и остановились клиенты? Спасибо вам. Верю вам. Делайте, ничего страшного. Читайте коды для обретения материального благополучия. Слушайте шумы. Все у вас получится. Скажите, что делать, когда сестра выпивает? У нее 2 маленьких детей, молодой муж. Что я могу для нее сделать? Читайте ей коды для того, чтобы она не пила. Также можете посмотреть вебинар, где я рассказываю о цифровых кодах. Я там рассказываю о том, как сделать так, чтобы человек не пил. Моему сыну 29 лет, не хочет жениться, не пьет и не курит. А может, не попадает, а единственное, что-то поделано. Скажите, могу ли я как-то влиять на него эзотерически, чтобы у него появилась девушка? Уже хочется внуков, не знаю, женится ли вообще. Наталья Мокрая. Я хочу вам посоветовать обновленную первую ступень. Во время этой первой ступени я рассказывал о том, что существует метод выпрашивания. Вот можно выпросить для вашего мужчины любимую жену и даже какую захотите. Так что меня пробило творческое, такое вытворяю. Делаю красивые вазоны из цемента, изделия пенопласта и много чего вообще. Мысли творчества идут впереди меня. Все, как вы и говорили, но мешает творчеству болезнь Бехтерева, отнимает энергию. Можно ли не обращать внимания на плохое самочувствие эзотерическим способом? Каждый вечер, когда ложитесь спать, произносите слова «А я вот все равно здоровая, несмотря ни на что». И ложитесь спать. Если вы «А у меня вот перестала болеть». Если вы будете это произносить день в день, каждый вечер перед сном, перестанете болеть. Это выглядит смешно, но очень эффективно. Ирина Могилевская. Как выйти из родового сценария, если явно прослеживается повторение ситуации по материнской линии? Вы сейчас дикий человек. Вы настолько дикий человек. Вам кто-то нацепил идею там, родовых сценариев и всего остального. И вы можете так замкнуться и искать кого или того, кого нужно обвинять, и так останетесь в этих сценариях, будете кого-то без конца искать всю свою жизнь сознательную, и так ни к чему и не придете. Хватит быть маразмирующими людьми. Я говорю это серьезно. Друзья мои, не надо слушать и слышать вот этот бред, который есть везде в интернете. Будьте такими людьми, как я. Начните быть счастливыми людьми. Сделайте все для того, чтобы иметь много энергии, чтобы иметь богатство, чтобы иметь много здоровья, чтобы иметь много возможностей, чтобы иметь потенциал. Занимайтесь моей эзотерикой. Проходите обновленные ступени. Обучайтесь у меня, я же специально для этого это все выкладываю. Обучайтесь, не будьте маразматиками. Я даю методы, они очень эффективные. Не надо там, доверяю, не доверяю, там вообще со своей колокольни там ничего не говорите. Там, просто делайте, просто выполняйте вот эти практики. Очень много людей, прямо очень много людей есть, которые проходят и которые имеют колоссальные результаты. Они не просто колоссальные, они, ну я не знаю, они вселенские. Знаете, человек из ничего стал очень богатым. Вы просто хотите, чтобы для вас это было сложно. Вы думаете, что эзотерика это там, где надо что-то очень сложное, вот что-то копать. На самом деле она вся на поверхности. Это очень простые методы, просто их необходимо услышать и необходимо их применять. Понимаете? Хотела сделать для дочки талисман из молочного зуба в серебре. Когда серебряный контейнер для зуба был почти готов, то он был случайно испорчен. Изготовление пока отложил, но через несколько дней теперь уже и сам зубик упала железка и разбила его на 2 части. Стоит ли взять другой молочный зуб и продолжить делать талисман? Будет ли он работать? Будет, да, не переживайте. Можно и из кусочка молочного зуба, он может быть не целый, ничего страшного. Андрей Андреевич, сын из психических проблем решил пойти лечение ядом жабы Камбо. Что вы об этом думаете, стоит ли? Это его выбор, я не отговаривал. Спасибо за ответ. Перед вами сидит человек, который пробовал тоже лечение именно ядом Камбо.
И могу сказать, что ничем хорошим это не закончилось, там изменений хороших или плохих не было никаких, так просто, скорее всего, я умру на несколько лет раньше, все-таки яд, он уменьшает количество жизни человека, влияя на печень, почки. После того, как я начал заниматься практиками, у меня начали появляться вещи и сны, это хорошо или плохо? Ну, наверное, хорошо. Наш дорогой, уважаемый, обожаемый учитель, вы самый добрый, самый умный, могу спросить вам скидку на первую обновленную ступень 2018, пожалуйста. Но я не возражаю, в общем-то, но зачем это делать вот так перед людьми? Можно было мне тихонько написать, зачем вот так вот это делать? Считаю, что это очень некрасиво. Напишите мне куда-нибудь в Facebook, я тогда вам отвечу. Я уже говорил на первой ступени, я слишком добрый для того, чтобы раздать это все бесплатно, но я слишком умный для того, чтобы это не сделать. Дело в том, что я продаю настоящее человеческое счастье. Я продаю настоящий человеческий успех. Я продаю то, что делает человека ленивого богатым, неудачного удачливым, глупого умным. Я создал систему, которая делает человека быстро, уникальным. И после этого мне человек говорит: Андрей Андреевич, дайте мне, пожалуйста, скидку. А я все время думаю, почему? Ведь это изменит вашу судьбу на 100%. Это не на 100%, на 1000% изменит судьбу человеку, если этим заниматься. Упорство в тех системах, которые я даю, делает человека уникальным. Это путь к могуществу, эзотерическому, материальному, социальному. Это то, что делает человека очень уникальным. При этом человек говорит мне, или там люди пишут: Андрей Андреевич, дайте мне скидку, я хочу не за 200, а за 180 купить. Я хочу вам сказать, это стоит очень много. На сегодняшний день я могу закрыть свою школу полностью, и у меня есть люди, которые будут это все просто у меня покупать за сумасшедшие деньги. Но я ведь специально это сделал так, чтобы большое количество людей могли просто к этому прикоснуться. Я же не зажлобил это все, вы представляете? Я сделал эзотерику. Я сейчас тот человек, который дает, единственный человек в Рунете, единственный человек на всей планете Земля, который дает правдивые, эффективные практики, которые известны и которые никто никогда ни с кем не давал и не делился. И это почему-то ни у кого не вызывает никакой ни истерии, там, ни конвульсии, ничего остального. Почему? Я могу вам сказать, потому что остальные просто пудрят мозги. Они думают, что они знают эзотерику, а я ее знаю, я ее использую, и я ей живу. И я могу сказать, что это очень-очень эффективные методы. Конечно, я об этом всем знаю. Простукивание, о первородах, там дианетика, там, о том, как нужно там искать виновных, и там о первопричинах и свойствах, о расстановках и так далее. Да, это хорошо, но это неэффективно. Я продаю то, что эффективно. Я продаю такие айфоны, они продают Nokia 100, а я продаю айфоны, которые будут выпущены через 100 лет. И дальше через год будут методы, которые будут в 1000 раз ярче. Почему я их не даю сейчас? Мне не для кого давать эти методы. Мне не для кого давать. Пусть люди, которые рядом со мной находятся, пусть в моей школе люди изменятся. Я вижу, как люди растут материально, как растут они в здоровье своем. И они приезжают из курса в курс, и все же видят эти изменения. Видят, как инвалиды встают, как дети там с ДЦП начинают шевелиться, разговаривать. Вы же приезжайте ко мне на морские курсы. Вы видите то, что я показываю. Вы где-нибудь еще такое видели? Почему это не обсуждает никто? Это же очень уникально. Подскажите, есть ли шум для очищения пространства и квартиры? Не могу найти, только мантру. Читайте мантру. Ом кате викате роса расамани соха. Хочу вам сказать огромное спасибо. Все практики работают. С удовольствием изучаю вторую ступень. Столько всего интересного. Подскажите, как поступить? Я работаю удаленно рекрутером, и мне нравится. Сейчас предложили еще одну.
проектным менеджером, нравятся оба, обеими работаете. Периодически не могу сделать вдох, иногда длится несколько секунд. Очень некомфортное состояние, даже зевок иногда не получается вдохнуть грудью. Занимаюсь вашими практиками кода и дыхания. Чуть более полугода. Приступы недышания стали реже. Присутствуйте завтра во время вебинара, который будет называться «Лечение эзотерическими способами», и я вам это уберу. Элеонора Бьянки. 2000% изменила мою жизнь. 3-ю ступень прохожу. Ни копейки не пожалела. Видите, человек ни копейки не пожалел. Может ли маг зарабатывать деньги? Друзья мои, маг может зарабатывать деньги в неограниченном количестве. Получается ли это у магов? Вся особенность заключается в том, что очень часто магам нет смысла что-либо давать людям. Это такая вот особенность, вы представляете? Тогда, если магу нет смысла делиться с людьми, то тогда зачем он это делает, объясните? Вот вы, наверное, столкнетесь с этим в своей жизни. У вас все есть. Есть любимая семья, есть где жить, вы достаточно обеспеченный человек. У вас хорошее будущее, в общем-то, все предельно понятно. Вы даже сможете научиться и видеть, сколько лет вы проживете и там, какими вы будете даже через 20 или 30 лет. То есть для вас будет все понятным. Скажите, и у вас, вы не пьете особо, наркотики не употребляете. Скажите, что вас должно мотивировать? Дети, ну хорошо. Что еще? Зачем человеку жить, если он все имеет? Зачем человек, что должно его удовлетворять? Власть, не хочется власти, потому что без власти приятнее. Там кому-то научиться делать зло, ну это очень несложно делать в магии, если знать, как этим заниматься. И после этого просто начинаешь понимать. Ты начинаешь понимать, что служение, как бы социальность, является одной из ключевых черт для человека. Так человек, который живет как маленькое существо, все время борется за выживание, все время пробует что-то выстроить вокруг себя, он рано или поздно столкнется с возрастом, который будет диктовать ему социальные условия. То есть он должен становиться социальным. То есть человек все равно до какого-то момента он может быть для семьи, для себя, но в какой-то момент он должен становиться все равно социальным. Ну вот такой же рубеж произошел у меня. Я вынужден был становиться социальным человеком, был вынужден становиться человеком, который готов поделиться той информацией, которая помогла, собственно, и мне. Ну, в общем-то, где-то вот так. Ваши методы работают, спасибо вам. Я прочитала мантры для ребенка от температуры. У ребенка была температура 3 месяца. Прочитала мантру, все прошло. На работе сложились напряженные отношения, решила уйти от конфликта. Посидела дома, появились проблемы со здоровьем. Думаю, что зря уволилась, теперь не знаю, что делать. Идите устраивайтесь на работу. Скоро будет солнечное затмение. Астрологи говорят о том, что выплывает много негативных состояний и кармических задач. Скажите, пожалуйста, чего нам ожидать и что делать? Будет только лучше. Солнечное затмение забирает у человека грехи. Все хорошо. Спасибо за работу и труды, которыми вы делитесь с нашими. Ваша ученица про гипофункции яичников есть эзотерический метод. Не имею мужчины 12 лет, практикую, читаю ваши коды для замужества и выравнивания судьбы после развода, не могу выйти замуж. Не стоит говорить себе, я никому не нужна. Каждое утро произносите, вечер вернее, я очень нужна мужчинам. Андрей Андреевич, поделитесь, пожалуйста, обрядом на закуп духами местности. Ну, вы даете. А у вас есть духовное имя, Лена По? В случае, если оно у вас есть, то я тогда могу поделиться. Только вы должны сказать, кто вам дал ваше духовное имя. Без духовного имени, как же вы будете обращаться к этим духам? Скажите, кто вы для них? У вас есть духовное имя, чтобы общаться с духами? Апитерапия, лечение укусами пчел. Сон на ульях, эффективно ли это? Я могу сказать, что сон на ульях неэффективен. В момент того, когда пчелы занимаются продуктивной деятельностью, то выделяется огромное количество углекислого газа, так как пчелы, они тоже дышат кислородом. И когда человек заходит к этим пчелкам и пробует там спать, он может просто задохнуться, потому что там не хватает кислорода. И это очень опасно. Именно поэтому я противник
сна, когда непроветриваемое помещение, и человек прямо там контактит с этими пчелами. Но вот укусами пчел, да, это действительно очень эффективные методы. Я считаю для человека, как ни странно, полезным пчелиный яд. Считаю, что такая апитерапия, она очень эффективна. Я вообще люблю пчел, все, что связано с пчелами, включая мед. Подскажите, если можете. Сейчас работаю в банке, но чувствую, что хочется чего-то другого. Чем лучше заниматься, чтобы стать успешным? Напишите книгу до сентября месяца, а в сентябре начните преподавать. Начнете выступать перед людьми, очень хорошо будет получаться. На этом и реализуйтесь. Скажите, вы говорили в нумерологии про четверку. Все так и идет, как вы говорили. Как можно избежать влияния четверки? 48 лет, боюсь уже проживать то же самое. На 4-й ступени есть вектора. А также вот до 4-й обновленной ступени я объясняю, как сделать так, чтобы вот это ничего не действовало. Эзотерика изменяет все. Я ученица 1-й ступени. Как подработки делаю пельмени на заказ. Я уже вам ответил. Я вам помогу. Уже полгода болит правое плечо. Ничего не помогает. Ни обезболивающие препараты, ни массаж. Что можно сделать эзотерически? Используйте метод эзотерической гомеопатии. Там заполняйте синей водой. Читайте от Бурсита код, намдха. Что-то делайте. Когда познакомилась с вами в YouTube, влюбилась в эзотерику. Огромное спасибо за все, что вы даете. Я на пенсии, хочу заняться эзотерикой вплотную. Моя цифра 5. Получится ли? Конечно. Дайте медитации для увеличения сексуальной энергии, для привлекательности, пожалуйста. Рисуйте на животе цифру 5 в пятиконечной звезде. До школы видела девушку по телевизору. Она говорила о школе Кайлас. Там про то, что школа дала ей смысл жизни. Девочка была в коляске, она поет и уже зарабатывает. С искренним уважением к вам, Лена. У нас в нашей школе на сегодняшний день в школе очень большое количество людей. Недавно мне звонил Сергей Башинский. Это человек, который нашел меня в Facebook, нашел почему-то мой телефон. И когда он мне позвонил, первые его слова, они звучали так: я вас искренне ненавижу, вы мошенник, там, вы сволочь и так далее. Я говорю: Сергей, почему я мошенник? Вы продаете по $200 ступени. Я ему говорю: послушайте, это мой инфопродукт, разве я не имею права продавать его за $200? Но там ничего нет. Но я ему говорю: ну вы же не знаете, есть там что-то или нет. Возможно, там такая информация, которая стоит $200. Она не может быть важной, ты же мошенник. Ну почему я мошенник? Ну ты же продаешь ступени за $200. Да, я продаю. А разве где-то запрещено продавать? Он говорит: но это же просто видео. Я говорю: ну кино же тоже снимают, это же тоже видео. И за него же тоже платят деньги. Они поэтому не мошенники. Но там кино хоть что-то есть, а у тебя ничего. Я ему говорю: ты смотрел? Нет. Ну как ты можешь говорить? Я говорю: у нас вообще хочешь покупай, хочешь бесплатно смотри. Я бесплатно выложил в интернете. Ты что-нибудь смотрел? Нет. Ну тогда какое ты имеешь право обвинять меня в мошенничестве? Очень странно. Дело в том, что когда человек начинает обвинять или критиковать кого-то, он должен просто понимать, что он идет путем плохим. В случае, если человек начинает критиковать или обвинять, он должен знать, быть ему бедным, быть ему несчастным. Я вообще бы не рекомендовал трогать таких людей, как я, занимающихся эзотерикой. Знаете почему? Ну, мы же знаем, каким образом включать наоборот. Хотелось ему сказать: давай я сделаю тебе гадость. Я вообще могу вам сказать, что если вы не верите в эзотерику, я могу ее вам доказать, только очень негативным способом. Вы представляете, меня никто не трогает, ни в России, ни в Украине. Почему? Ну, дело в том, что я знаменитым стал как раз не из-за того, что умею делать очень что-то хорошее, а наоборот. Вы представляете? Здравствуйте. Можно ли эзотерически поддерживать здоровье от системной склеродермии? Конечно, можно. КЕПИ и так вот. Можно ли каждый день смотреть 8-й день 4-й ступени? Я с сестрой занимаюсь так и по конспектам. Да, можно, конечно. Как заниматься, общаться с духовным именем? Вы можете утром просыпаться и говорить: сегодняшний день я проживу и дальше свое духовное имя.
Скажите, вы говорили в нумерологии про четверку? Ответил. Скажите, спасибо за знания. Скажите, как помочь родственнику избавиться от алкогольной и наркотической зависимости? Очень заметно проявление духов. Пожалуйста, дайте несколько рабочих практик. С какой вдруг стати я должен это делать? Олеся Савчина. Я что, здесь сижу для того, чтобы раздавать вот бесплатно эзотерические практики, избавлять? Мальчик счастлив, он пьет и использует наркотики. Я каким боком к этим людям вообще? Зачем мне это, скажите? Кто будет читать? Кто будет... Зачем это все? Это вы не мама. Это вы не мама, это там родственник какой-то. Вы что думаете, родственнику дадите мои коды или мои обряды, и кто-то будет это делать? Там полно всего, я уже столько всего дал, там от алкогольной и наркотической зависимости. Это все есть в моих семинарах, проходите их. Духовное имя есть, давали славянское на язычнике. Прошло... Нет, вашего духовного имени нет. Если человек, который имеет духовное имя, знает, как это работает, то вот эти вопросы, там, славянское, новоязычники, что это такое вообще? Это духовное имя, как оно вам помогает? У вас трость с потрясающим набалдашником. Ага, вы заметили мою трость. Там нарисована птичка. Учитель, прошла 2 ступени, работаю парикмахерами, но с клиентами очень плохо. Что делаю не так? Уже год в этом салоне. Что читать? Какие практики лучше делать? Спасибо. Есть очень красивый символ, называется символ Сяосянь. Его необходимо скачать на нашем сайте Дуйко Гуру или скачать его в группе Дуйко Кайлас и РТЕ. И после этого на него смотреть. Также рекомендую использовать коды. Вот сегодня в самом начале я говорил, где находится точка, закрывающая поток денег. Это момент, когда вам нужно рассчитываться, то есть момент, когда вы берете, думаете о деньгах и рассчитываетесь, этот момент должен быть как можно короче. В случае, если вы будете использовать только этот метод, у вас и деньги будут, и клиенты будут, в общем, все будет хорошо. Просто не забывайте, что страдания порождают страдания. Подскажите, стоит ли менять работу? Стоит. Удаленно предложили еще работу в офисе. Работайте в офисе. Купил у вас янтарные бусы, одна бусинка раскололась, там какое-то эзотерическое правильное количество бусин или носить не заморачиваться. Носите, не заморачивайтесь. Хочу напомнить, что эзотерически носить янтарь обозначает избавляться от тех людей, кто вам врет. В случае, если человек одевает янтарный шарик и начинает носить на центре груди, то это обязательно приведет его к тому, что это как проверить любимого человека на то, обманывает он или нет. Евгений Игнатович спрашивает. Андрей, скажите, до знакомства со школой Кайлас практиковал долгое время молитвы, чистился, и вот однажды, после очередного чтения, почувствовал энергетический удар в левый висок. Помню, настроение сразу испортилось. Чувствую эту энергию и правой, и в левой части головы. Вот уже 6 лет. Никак не могу убрать. Это работает как пылесос негатива. Как только не пытался убирать. Что это и как быть? С уважением, ученик школы. Евгений Игнатович, приезжайте ко мне на морской курс, я помогу вам это убрать. 1,5 года назад каждое утро мне начали приходить символы. Сначала я их рассматривала, потом удивлялась, потом начала рисовать. Потом наткнулась на ваш сайт и зарегистрировалась и купила коды Дуйко, так как это было мне интересно. Начала собирать деньги на первую ступень. И, к моему изумлению, я получила электронное письмо от вашей школы с разъяснением 3 символов, которые я зарисовала. Почувствовала подсказку купить... Ох ты ж. Сначала семинар коды Дуйко 2, но тут начались... помехи, оплатить практически не смогла. Вопрос такой, связано ли это с тем, что я поменяла решение отложить покупку первой ступени в пользу семинара? 100% покупайте первую ступень обновленную. То, что у вас появилась боль в виске, это скорее всего связано с проблемными сосудами. Ученица 3. Восхищаюсь вашими практиками. На неделе привезли мальчика 3 лет. Всего боится. Брызнула, плюнула, растерла. Вымыли. Ребенок преобразился. Даже плакать перестал. Огромное спасибо за ваши знания. Можете ли дать хоть немножко информации для беременных? Решила поехать в Польшу на работу. Подскажите, получится без обмана? Да, получится. Много не заработать. Как снять физическую усталость? Я массажистка. Устаю очень. Получите духовное имя.
Подходите к человеку, говорите: сейчас буду массажировать не я, а дальше ваше духовное имя. Получить духовное имя можно, пройдя обновленную первую ступень школы Кайлас. Я нравлюсь мужчинам, но у меня ничего не получается в личной жизни. Это от чего? А вам нужно просто пройти начало данного вебинара. Там я об этом уже все рассказал. А вы, видимо, чуть-чуть опоздали. Почему многие блогеры в инете каждый раз говорят своим зрителям: люблю вас, при этом успешные в жизни, здоровые, красивые? Наблюдаю за некоторыми не один год. Время все расставит на свои места. Вы же не знаете их доходы. Поверьте мне, все не так ярко, как вам кажется. Если духовное имя приобрела на вашей ступени, оно действует, конечно. С любым человеком слушаем вебинар, не можем решить, какой вопрос задать. Скажите, пожалуйста, что-то хорошее. Привет из Никополя, вы лучшие. Спасибо, очень приятно. Очень рада долгожданному вебинару. Ура! Слушаю взахлеб. Подскажите, пожалуйста, работала до декрета на 2 работах официально, временно на заводе лаборантом химического анализа, в цветочным магазином флористом. Завода ушла в декрет, родила детей, оформила. Пока в декрете выращиваю фиалки, их продаю. Очень люблю цветы. У меня мечта. Стоит ли мне много цветов? Открывайте магазины, выращивайте. У вас это будет делом вашей жизни. Все очень получится. На горном курсе выдавали мантру из ислама против алкоголизма. Читать в четверг. Уточните, в течение какого времени, месяц или больше. Ай, как замучили меня этим. Итак, для того, чтобы убрать у другого человека алкоголизм или наркоманию, необходимо в четверг, так, чтобы цифры четверга были либо 13, то есть если прибавить, то 4, либо 22, либо 31 числа. То есть необходимо найти четверги, когда будет цифра 4, и сказать, что клянусь, дальше духовное имя свое, что этот человек с завтрашнего дня больше никогда не будет пить. Или силой, данной мне Уларом Гесером, то есть мной, дальше ваше духовное имя, клянусь, что этот человек больше с завтрашнего дня никогда не будет употреблять наркотики. После этого конец. Если вы это будете делать для другого, человек бросит. Если для себя, тоже бросите. Мужчина вспомнил, что ему спросить, нужно тянет рисовать янтры. Он творческий человек и мастер в сфере кино. Что нам делать? Пусть рисует янтры. Просто неправильно он говорит. Он будет зарабатывать на том, что он рисует янтры. В случае, если он будет зарабатывать, ну пусть пробует. Просто человек должен понимать, он творческий для того, чтобы просто дома рисовать и украшать свою квартиру, или все-таки он собирается на этом зарабатывать деньги? Это очень важный вопрос. Дело в том, что я считаю, что человек должен для себя обозначать то, на чем он зарабатывает. То есть человек должен произносить: я зарабатываю деньги на том, что я снимаю кино, или я зарабатываю деньги на том, что я рисую янтры. Тогда в случае, если он зарабатывает тем, что он рисует янтры, и у него получается, пусть рисует. Как-то так, смазано все. Спасибо за труд, занимаюсь вашими практиками, получила повышение зарплаты, новую классификацию. Ура, еще мечтаю купить ваши карты. Спасибо. Изучила первую ступень прав 2015. Как понять, что у меня достаточно психической энергии? Слушаю приобретенный шум восторг, а также читаю коды исполнения пси-энергии. Для того, чтобы определить, насколько у вас много психической энергии, вам необходимо сказать желание. То есть сказать: скоро у меня там то-то, то-то. Если это скоро исполняется на протяжении нескольких дней, то значит у вас мощное психическое накопление энергии. Учитель, серебряные четки как помогают? Серебряные четки прибавляют, золотые решают. Как называются четки куша в Таиланде, где можно найти информацию? Они их там называют четки из корня лотоса. Подскажите, пожалуйста, янтарь в форме сердца кулон можно носить? Можно, тогда не даст обмануть вас в любви. В магазинах есть изделия из искусственного сплавленного янтаря, недорогие. А вы знаете, что я являюсь человеком, который продает на территории Украины янтарь? При этом так очень неплохо. Весь янтарь у нас из завода, и янтарь очень хорошего качества, круглый, не прессованный, выточенный. Хотите, я выложу эти янтарные изделия на нашем сайте kailas.market, и вы сможете увидеть ассортимент, а также заказать себе. Я постараюсь это сделать, и даже кнопочку там сделаем янтарные изделия.
Также интересно общение с людьми, кто собирается продавать оптом янтарь, потому что мы можем его оптом продавать. Подскажите, пожалуйста, можно ли стричься беременной женщине? Не влияет ли плохо с позиции эзотерики? Нет, беременной стричься нехорошо. Спасибо вам за ваш труд. Занимаюсь вашими практиками получения повышения к зарплате. Ура! Начал обучение в сфере информационных технологий для дальнейшего трудоустройства на удаленной основе. Скажи, развиваться в этом? Конечно. Здравствуйте, спасибо за ваш труд. У меня заметно меняется в жизни. Я каждый день пользуюсь вашими советами и видеомантрами. Прошла первую и вторую бесплатно. Считаю вас своим учителем. Нашла направление бизнеса в жизни. Хочется пожелать всем крепкого здоровья, товарищи. Ну что, я желаю вам крепкого здоровья. Хочу сказать, что в самом начале данного вебинара, который вы сегодня слушали, для тех, кто пришел не в самом начале, а в самом конце, помимо ответов на вопросы, которые мне ставили люди и которые я читал, я объяснял. Итак, первая идея. Это где находится точка, закрывающая поток денег у человека. Я объяснил, каким образом это можно открыть. Второе. В чем функция денег и почему не стоит давать бедным? Что обычно... Как быстро продать квартиру, машину, почему женщины не выходят замуж, почему не получается у женщин найти любимого мужчину и почему женщина не может быть счастливой в семье с мужчиной. На эти вопросы я ответил в самом начале данного вебинара. Если вы их не слышали, я очень рекомендую после окончания перейти и его послушать. Также я очень просил бы вас подписаться на мой канал, который находится в YouTube, Андрей Дуйко, официальный канал. Подпишитесь, а также под этим видео, которое вы сейчас смотрите, поставьте комментарий, напишите большое спасибо или напишите ссылку на мой интернет-сайт duiko.guru. Также можете расширить или нажать кнопку распространить и вот это, то, что здесь написано Duiko Guru, распространить на своей странице в Facebook или на какой-либо группе своей, Facebook, ВКонтакте, в Одноклассниках и так далее. Очень рекомендую это сделать. С вами был Андрей Дуйко. Также не забывайте, у нас есть наша социальная сеть. Она называется впотоке.ком. Очень рекомендую. Присоединяйтесь к нашей социальной сети впотоке.ком. С момента знакомства вашей школы начала чувствовать больные части тела у людей, даже не видя человека. Хочется помогать этим людям, но не знаю, стоит ли. Стоит. Это особенность мага. Мы чувствуем боль, мы лечим боль, мы можем изменить судьбу другого человека и делаем это эффективно, без проблемы для себя. С вами был Андрей Дуйко. Не забывайте, эзотерика управляет миром. До свидания.